Добрый вечер, уважаемые зрители. Спасибо, что смотрите мой канал и не пропускаете рекламу. Случилось сегодня с утра вот что. Одна из моих курочек зачихала. Я, конечно, была расстроена. Тем не менее, нужно было что-то предпринимать. Что в первую очередь я сделала? В первую очередь я взяла курицу под мышку, как говорится, и поехала в ветлечебницу. Для того, чтобы правильно вылечить птицу, нужно понять, какое заболевание, и, соответственно, проконсультироваться с врачом. Важно для меня было выяснить, вирусное это или бактериальное заболевание, так как от этого зависит дальнейшее лечение. Я уже как-то рассказывала про нашу Боровскую ветстанцию. Сейчас вот показываю документы. Да, вот прием у врача стоит 150 рублей. Анализы стоят 664 рубля. В общем, сделала я все анализы. В результате выяснилось, что это заболевание вирусное, не бактериальное. Как известно, вирусные заболевания лечатся противовирусными препаратами, но никак не антибиотиками. Антибиотики в этой ситуации не работают. Вот опять же обратите на это внимание, когда вы задаете вопрос: курица зачихала или закашляла, чем лечить? Если вирусное заболевание лечить антибиотиком, толку от этого не будет. Я проконсультировалась с врачом. Врач поставил диагноз ларингит, скажем так, ангина, да, и назначил вот такое вот лечение. Пропоить, значит, сделать дезинфекцию вироцидом. Это вообще даже не относится к этому заболеванию. Препарат и вот эта обработка, это просто я весной сделаю обработку курятников и выгулов. Приедет специалист и тепловой пушкой будет разогревать вот этот вироцид и распространять его в присутствии птицы. Это просто профилактическая мера. Дальше вот такие препараты были назначены. Ципрофлоксацин, таблетка, 0,5 таблетки один раз в день. Метронидазол, целая таблетка. Вот это лечение назначено было на 5-7 дней. Я с этими препаратами не очень согласна, поэтому я беру те препараты, которые я, в общем-то, уже проверяла. Два прекрасных препарата, которые работают в сочетании прекрасно, на мой взгляд. Это фоспринил, противовирусное лекарство, и обычный интерферон человеческий, копеечный. Вот он, интерферон человеческий. Я уже эти два препарата сегодня курочке дала, как мы приехали из ветлечебницы. И я могу сказать, что она, конечно, значительно ей стала лучше. Как я даю? Фоспринил, вот этот препарат, я набираю в инсулиновый шприц 50 доз, 50 единиц. Но это примерно полкубика. Колю в грудину. Вы не ошибетесь, в грудину уколите. Это не страшно. Это только кажется, что укол страшно. На самом деле не страшно. Так, интерферон. Интерферон я доливаю. Вот тут ризочка есть. Водой разбавляю. Опять же набираю в шприц без иглы и даю его попить курочке. Почему интерферон? Почему этот препарат я люблю? Это из моего опыта. Когда-то у моей дочери, когда она была совсем малышкой, у нее был стоматит. И мы обратились к врачу, и дай бог здоровья этому педиатру, который нам посоветовал этот препарат, дать 5 капель. Вот в ротик капаешь 5 капель, неважно куда, в какое место попадает этот препарат. Стоматит вылечивается вот на раз, понимаете? То есть вот все вот эти гнойничковые, там пленочки, вот это все тут же все убралось. Поэтому этот препарат у меня всегда есть. Так, вот я дала этот препарат, я дала все 5 доз, то есть вот это вот количество я влила курочке в клюв и уколола 0,5 кубика фоспринила. Курочка похорошела, попила, поела.
Не услышала я никаких хрипов после вот этих препаратов. Вечером я ее осмотрела. И, собственно говоря, завтра я вам ее покажу. Естественно, лечение я буду продолжать, это само собой. И буду вам показывать. Но я думаю, что завтрашний день уже вам все покажет, в каком состоянии птица. Лечение нужно все-таки провести до 5 дней, не менее, чтобы не было вторичного заболевания, то есть повторного. Смотрите, значит, начинайте, вот когда птица заболела, начинайте все-таки с противовирусных препаратов. Если это не помогает, значит, в таком случае переходите к антибиотикам. Значит, у вас бактериальное какое-то заболевание у птицы, возможно, микоплазмоз. Микоплазмоз, он, к сожалению, вот так же маскируется. Это может быть подкашливание, там пена в глазах у птицы. Но его вылечить невозможно, можно только его глушить. Вот что меня и напугало. Я почему так запаниковала. Думаю, ну что, если микоплазмоз, это все, это ЧП в масштабах моего хозяйства. Поэтому, конечно, анализ я поехала, сдала. Анализ берется очень просто. У курочки из вены берут кровь, делают этот анализ достаточно быстро. Ну, в общем-то, можно подождать. Но я заплатила за экспресс-анализ. Вот еще раз показываю. 664 рубля. Все удовольствие. В общей сложности поход к ветврачу вот 150 и 664 рубля мне обошелся. И мне дали еще телефон. Так, подождите, а где у меня телефон? Мне дали телефон. Ой, где-то бумажка. Наверное, еще одна бумажка у меня где-то есть. Мне дали телефон врача, который приедет, сделает вот эту дезинфекцию, вот этот вироцидом. Ну, это когда все подсохнет, вот тогда и будем делать вот эту вот дезинфекцию. Ну вот, ребят, вот показываю вам. Вот показываю, что выписывают профессиональные ветврачи. И хотите, пользуйтесь этим средством, хотите, попробуйте вот такие средства, которые использую я. Вот этот метод я не использовала, я сразу скажу. Не знаю, как он работает. Вот это работает, вот эти два препарата в совокупности работает очень хорошо, очень. Любые чихи, любой кашель убираются тут же, вот прям сразу видно изменения. Но фоспринил это вообще очень хороший препарат, на мой взгляд. Это прям находка для птицевода. Естественно, тот вольер, где у меня была эта молотка, я теперь буду в течение недели пропаивать фоспринилом для поддержания иммунитета. Еще вот хотела сказать, с чего все началось. Это у меня молодочки, которые, в общем-то, еще не гуляли. Вчера был солнечный день, я их выпустила. Все благополучно вечером зашли, лаз нашли свой. А одна молотка до позднего вечера осталась на улице. То есть, ну, почему-то она в этот лаз не пошла. И я ее обнаружила только когда уже пошла включать прожектора. Это где-то часов в 11. Я ее случайно заметила. Вот это все время она находилась на улице. И в этом вольере, в одном месте, вот как раз где лаз, там такая лужа, то есть она простояла в ледяной воде. Все. И утром вот она вот начала подкашливать. Открывала клюв, хватала воздух, подкашливание. Но она была бодрая, я бы не сказала, что она была угнетенная. Она достаточно бодрая была. Тем не менее, не дожидаясь никаких других развитий, я поехала к ветврачу. Так, сейчас я ставлю телефон на паузу. Завтра утром, когда будет светло, сейчас уже вот за окном ночь. За окном ночь. А я с вами сижу, разговариваю. Так, завтра, когда будет светло, я вам покажу эту птицу. Естественно, птица отсажена. Она у меня в отдельной теплице. Одна. Никого в контакте нет. И в этой теплице изолирована она у меня будет около месяца. Как минимум 21 день. Вот такие меры предосторожности я предприняла. Так, ну все, всех приветствую еще раз. Всем доброй ночи. До завтра. Завтра мы с вами будем непосредственно, я покажу, как дать эти препараты, и покажу саму птицу. Так, друзья, ну вот следующий день. Вот наша виновница.
моей вчерашней поездки. Как я говорила, в этот шприц я набрала фоспринил. Фоспринил и любой другой препарат уколоть таким шприцом очень легко. Так, не драться. Вот так раз. И вводим. Ввели. Теперь здесь у меня тихо. Здесь у меня забыл, как называется. Интерферон. Так, влила интерферон. Вот так закрыли клювик и немножко подержали, чтобы курочка проглотила. Ну и все, собственно. Ну что хотелось бы сказать. Сегодня уже таких кашляющих звуков гораздо меньше. Гребешок порозовел. Вчера он был такой серо-синюшный. И она уже покушала. Я ей дала воды и сварила яйцо. То есть прогресс явно. Но это всего лишь навсего простуда. Если бы это был бы микоплазмоз, то, конечно, лечение было бы другое абсолютно. Все, отпускаю. Вот она подвижная, она ходит. Она уже здесь, в общем-то, гуляет. Вот она сейчас чихнула. Вот так примерно она зачихала вчера. Но вчера она открывала клюв, и она вот как будто кашляла, прям громко. Сегодня уже, конечно, такого нет. Она подчихивает. Опа, разлила воду. Ладно, сейчас я еще принесу. Она подчихивает, но она уже, конечно, в другом совершенно состоянии. Так, ну вот. О, бегает как быстро и шустро. Ну вот, лечим. Все нормально, уже лучше. Я думаю, что вот завтра еще денек. Конечно, 5 дней препараты будем давать. Ну, от простуды еще пока ни одна курица не умерла. Так что выходим. Все, препараты назвала. Пробуйте, лечите. Всего вам доброго, до новых встреч.